Сейчас мы расскажем о BMW, о проблемах, которые, оказывается, решаются прям не так сложно, как казалось бы. Приехала машинка, просто человек включает кондиционер, вот этот монитор, просто сними. Вот эта вот вся консоль просто периодически, просто так, несколько раз, там, 10 минут, там, 10 может раз отключиться, 20 раз. Отключиться вообще не включаться. Ковыряли, копали, и в итоге это просто оказалось блок кондиционера. Если вы будете сталкиваться с этой проблемой, блок кондиционера, смотрите его. Мы его просто заменили, вот, все работает.